Так, да, вы видите, Карл Макс, он жив, он, он, жив, он да. Дяденька выносит барабан. Сейчас ты можешь выбрать любую бумажечку, какая тебе понравится, и отнесешь ее вот тому дяденьке, видишь? Сразу, напрямую, да? Галстуки, как у тебя. галстуке. Кстати, да, хороший галстук. Итак, без третьих рук. Ребенок вытаскивает бумажечку, отдает ее генеральному директору. Генеральный директор открывает на бумажке цифра. У нас в компьютере внесены все люди, которые принимали участие в розыгрыше. По этой цифре дадут данные. У нас люди образованные есть с компьютером. Да, они где-то в зале говорят. Владеют. Владеют этой информацией. Вот, собственно, и все. Все очень легко. Как вы обратили внимание, человек у нас руках совершенно стихийный, прекрасный мальчик. Единственное, что я попросил бы выйти обратно Антона и показать, как открывается этот чудо-ящик. А, а, скотч, yes. Скотч. Дело все в скотче. Итак, слушайте, тройное дно у ящика. Так, все Я Это защита. Открывай, вернее, выбирай любую бумажку, какая тебе нравится. Молодец, неси его там дяденьки, видок. Ну, Номер? Номер 1898. 1898. Да, если у кого-то зале есть этот номер, выходите на сцену, мы будем рады вас видеть. Давайте мы узнаем имя победителя, где наши информационные технологии, вот они Что здесь. они нам скажут. Так. И это, пока выясняют ваши аплодисменты... Номер на 1800. 90. 98. Лангуев Сергей Юрьевич, мастер электроснабжения. Лангуев Сергей Юрьевич, мастер Стал обладателем службы подстанции участка электроснабжения карьера. Сергей Стал обладателем автомобиля Королла. Тойота, соответственно. Ваши аплодисменты. Ключи и номер обладателя найдут своего хозяина обязательно, об этом позаботятся. Я прошу организаторов сейчас связаться с Сергеем Юрьевичем вот, и пригласить, если это возможно, конечно, если он не в отпуске, не в отъезде, на сегодняшнее на, на сегодняшний мероприятие. У нас после э, концерта банкет в Малом Зале, поэтому если обладатель этого номера, то есть победитель, придет на банкет, мы там торжественно вручим ему ключи от автомобиля.